Ох, наконец-то я проснулся. Интересно, почему я такой рано? Стоп. Стоп. Откуда у меня этот сундук? У меня же его вчера не было. И откуда на мне железная броня? Такое ощущение, что я... Что с этим гребаным монстром? Он меня заколдовывает. Ну что в этом сундуке? Ох ты ж, ё-моё. Тут ресурсов-то мне хватит. О, пол кто-то заменил. Странно. Ну ладно. Надо выйти на улицу, сделать зарядку. Еще один сундук. Не удивлюсь, если там тоже хорошие вещи. Это... Нет, это не настоящая кровь. Это всего лишь манекен. Так надо... Нет, это настоящая кровь. Я не хочу ее... А это настоящая голова. Да, не даже кровь течет. Надо это все выкинуть за море. Я не хочу это видеть. Все, мне кажется, я избавился от этого. Тут дерево порублено, доски поставлены. Что случилось с этим островом? Я не понимаю. Что это было? Так. Надо выйти на улицу, походу. Это было слышно на улице. Так, что это сундук? Так, стоп, это крыло самолета. И сундук. Что в сундуке? Алмазный меч. И опять кровь. Что это такое? Что это за мир? Почему? Я убил монстра. Нет. А такого быть не может. Гнилая плоть. Зачем мне она? Я не хочу больше в этом острове жить. Мне нужно сделать костер. И нужно убрать наконец-то этот сундук. Есть. Я убрал его. Так. Теперь мне нужно его поставить рядом с этим. И да, у меня больше места. Так. Разложим это. Так. Мой дружище. Где же ты? Да запить это горе. О. Ладно, теперь у меня есть хотя бы какое-то оружие. Так, мне нужно сделать костер. Как раз у меня есть зажигалка. Так. Костер хотя бы на время. Вдруг меня заметят. Так. Надо взять топор. Так, вот он у меня топор. Угу. Так, ну давай, вылезай же. Так, опа. Опа. Так, отлично. Теперь надо строить костер. Так. Ах, блоков не хватило. Так, сейчас туда немного возьмем. Так. Опа. Так, теперь мне нужно еще немножко дерева, чтобы мне подняться и зажечь этот костер. Надеюсь, меня кто-нибудь увидит. Так.
Забрались. Так. Ну, вроде горит. Так. Уже сгорел. Да вы издеваетесь. Ладно. Ради нас! Да, гори, гори. Меня должны заметить. Надеюсь, что меня заметят.